Чүй облусуна COVID-19 каршы эмдөөнүн жүрүшү жөнүндө Кыргыз Республикасынын президентинин Чүй облусунун ыйгарымдуу укуктуу өкүлүнүн орун басары Волкова Светлана Борисовна айтып бермекчи. О ходе вакцинации от COVID-19 в Чуйской области нам расскажет заместитель полномочного представителя президента Кыргызской Республики в Чуйской области Волкова Светлана Борисовна. Пожалуйста, вам слово. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер. Здравствуйте, уважаемые соотечественники. Позвольте проинформировать вас о проводимой работе аппаратом полномочного представителя президента Кыргызской Республики в Чуйской области. На сегодняшний день на территории Чуйской области остается напряженная эпидемиологическая обстановка по коронавирусной инфекции. Аппаратом полномочного представителя президента Кыргызской Республики в Чуйской области принимаются все необходимые меры для стабилизации и ее нераспространения. Сложившаяся эпидемиологическая ситуация – это вызов всему обществу, и она требует максимально слаженных действий, признания ответственности не только за свое здоровье, но и за здоровье окружающих. На заседаниях оперативного штаба по борьбе с распространением коронавирусной инфекции и ликвидации ее последствий на территории Чуйской области рассматриваются вопросы по эпидемиологической ситуации роста заболевших коронавирусной инфекцией на территории Чуйской области, об организации массовой вакцинации населения против COVID-19 с привлечением районных глав администрации, мэра города Токмак и глав районного местного самоуправления. Всего по Чуйской области в период пандемии было выявлено и госпитализировано с диагнозом COVID-19 и внебольничная пневмония 24 373 человека. Из них с COVID-19 16 349 и с внебольничной пневмонией 8 024. На 18 июля 2021 года в Чуйской области выявлено новых случаев, лабораторная клиника подтвержденных 127 человек. Из них 92 лабораторно подтвержденных и 34 клиника подтвержденных. В учреждениях здравоохранения Чуйской области на лечении сегодня находится 791 больной. За сутки 27 июля 2021 года поступило в стационарное учреждение 74 человека, из них с COVID-19 10 и 64 человека с небольничной пневмонией. Выписано сегодня 82 больных. Всего по Чуйской области функционирует 965 койко-мест для лечения COVID-19 и внебольничной пневмонии. Согласно приказу Министерства здравоохранения и социального развития, открыто было дополнительно 50 коек в красной зоне Чуйской областной объединенной больницы для приема больных, а также дополнительно была открыта красная зона на 70 коек-мест в военном госпитале Бешкунгии. На сегодня свободных мест в организациях лечебных учреждениях находится 174 койки. Пандемия коронавируса затронула сегодня миллионы людей по всему миру и унесла множество жизней. Сегодня важным средством защиты населения от COVID-19 является вакцинация населения. Это самый действенный и эффективный способ вернуться к нормальной жизни. Необходимо отметить, что темпы проведения вакцинации необходимо наращивать на формирование общественного иммунитета. При таких обстоятельствах каждый гражданин, у которого на сегодняшний день нет противопоказаний, должен проявить гражданскую ответственность и получить вакцину. Для организации проведения иммунизации против коронавирусной инфекции по Чуйской области разработан оперативный план мероприятий. Было организовано 103 временных прививочных пункта. Проводится вакцинация населения против COVID-19. Также задействовано 10 мобильных выездных бригад. В работе временных прививочных пунктов привлечены врачи, медицинские прививочные сестры, а также медицинские регистраторы. Первый этап массовой вакцинации населения против коронавирусной инфекции в Чуйской области начался 29 марта 2021 года. Было получено 25 598 доз китайской вакцины Veracell производства Sinopharm на двухкратную вакцинацию. Целевая группа составляла 12 599 человек по контингентам. Также была получена вакцина Гамковид, Спутник Ви и первый, второй компонент в количестве 9500 доз. Первой дозой в марте и в апреле месяцах было привито 22 099 человек. 11 июля 2021 года было получено 90 тысяч доз китайской вакцины Veracell производства Sinopharm. Вакцинации Чуйской области подлежит целевая группа в количестве 200 тысяч человек. Это население старше 18 лет, больные с хроническими заболеваниями, медицинские работники, педагоги, работники силовых государственных структур и работники, конечно, общественного питания. Хотелось бы отметить, что Министерством здравоохранения и социального развития Кыргызской
республики. Сегодня в Чуйскую область распределено 200 тысяч доз вакцины 3 потока. И второй этап массовой вакцинации населения в Чуйской области начался 13 июля 2021 года. Мы получили тогда при распределении 90 тысяч доз из 200. Привито на сегодняшний день у нас 17 806 человек. Всего по Чуйской области первым и вторым этапом, которые уже сегодня прошли и продолжаются, привито 36 970 человек. Это первой дозы. И второй дозы у нас привито 19 290 человек. Всего государственных и муниципальных служащих по Чуйской области составляет 23 348 человек. Вакцинировано на сегодня 9 565. Не подлежат вакцинации по медицинским отводам, это около 5000 сотрудников. Остальные на сегодняшний день проходят вакцинацию, в чем хотелось бы отметить и, наверное, еще раз сказать и призвать о, наверное, ответственности и проявлении инициативы по получению вакцинации. Совместно с представителями районных государственных администраций, сотрудниками местного самоуправления, работниками здравоохранения, волонтерами, молодежным движением сегодня проводятся все необходимые мероприятия для массовой вакцинации населения Чуйской области. Среди сотрудников государственных служащих, подведомственных подразделений министерств и ведомств, среди торговцев крупных рынков, базаров, в торговых центрах, в частных организациях, среди субъектов предпринимательства. То есть на сегодняшний день проводится разъяснительная работа по обязательной вакцинации против коронавирусной инфекции. Это все те, кто на сегодняшний день не имеют противопоказаний. Ведутся подворовые обходы с целью разъяснения населению о важности и получения вакцины. Активно проводится работа сегодня через средства массовой информации в социальных сетях с привлечением известных, знаменитых людей, аксакалов, религиозных лидеров, которые сегодня есть у нас в Чуйской области, депутатов местных и городских кенешев о получении и важности вакцины. Большое количество противоречий сегодня, конечно, недостоверной и неправдивой информации вакцины может повлиять на отношения и на взгляды нашего населения и о неинформированности и готовности людей сегодня пройти вакцинацию. Это фейковые все те мероприятия, которые ведутся в СМИ. Цифровые платформы служат сегодня средой для распространения слухов, и на сегодняшний день в социальных сетях действительно есть информация неправдивая информация, которая говорит о том, что нельзя вакцинироваться или не нужно вакцинироваться, или вакцина о том, что имеет те или иные последствия. По себе лично я хотела бы сказать, что в этом году, в апреле месяце, я сама лично получила вакцину Sinopharm в апреле, и вторую дозу я получила уже в мае месяце. Никаких симптомов на сегодняшний день, и общее состояние, вам хочу сказать, действительно очень хорошее и позитивное настроение, которое хочу передать, наверное, всему населению своей Чуйской области и призвать их еще раз к тому, что сегодня нужно проявить гражданскую сознательность и, наверное, активность к тому, что нужно вакцинироваться. Уважаемые телезрители, я хочу пожелать вам всем крепкого и доброго здоровья и все-таки еще раз, наверное, прислушаться к советам наших врачей. Спасибо. Спасибо, Светлана Борисовна. Урматтуу телегөрүүчүлөр жана радио каармандар, ушуну менен республикалык штабтын пресс борборунун брифингин аяктап жатабыз. Көңүл бурганыңыздарга рахмат, саламатта калыңыздар. Уважаемые телезрители и радиослушатели, на этом мы заканчиваем сегодняшний брифинг. Всего доброго, до свидания.